Півробітниками управління БНОН ГМВС України в Одеській області перекрити канал постачання на територію України та вивезення з неї партій сінодіючих та отруйних лікарських засобів. Так, в аеропорту Одеси було затримано двох іноземних громадян, які намагалися вивезти спочатку ввезли, а потім намагалися вивезти з території України партію лікарських засобів з реальною кількістю понад 100 тисяч одиниць. В ході перевірки їх багажу було виявлено майже 25 тисяч. Доз сильнодіючих та отруйних лікарських засобів. Призначений громадян затриманих в порядку статті 208 КПК України. Матеріали передано в ОСБУ України в Одеській області. Ведеться провадження за ознаками статті 321, частини 4 Кримінального кодексу України. Кишинев. When when you were in yes. Yes? Он говорит, ну, в Фейсбуке, говорит, там такие переписки, то есть только наши знакомства, so ничего такого yeah, там. Piece. Он говорит, реально, мы там, ну, они там пробыли 10 дней, и за эти 10 дней, вот yeah. они там, он им назначал время в, в определенном месте, вот, в кафе они встречались, обсуждали детали. Что находится в багаже, с какой целью они прибыли в Одессу и в их Explain what is in your bags, exactly.

то есть человек... Дипломат. Дипломат, да. Он пояснил, что он это приобрел, что он это приобрел вот в кафе, произошла сделка. Кафе Джамбо в Кишине. Непосредственно у какого лица? В Кишине. У кого конкретно? Он знает только имя. Представитель какой-то организации. Do you know a person who, where you take your medicine? Your client in Kishina.

Like ah, то есть он, он, I, I okay, он считает, что этот человек, который ему принес, он только он только ну, как посыльный, то есть он, он не работник, он не сотрудник. Он говорит, как и я, в общем Попросили, ты бы не мог, когда будешь ехать в Молдавию в следующий раз, привезти с собой вот некоторые препараты? Он спросил, что это? Он назвал несколько и сказал, что это только стероиды ну, для спортсменов, которые не запрещенные, которые не являются наркотическими средствами. Типа... Как процесс сделки происходил, купля, продажи этих стероидов? Он, он, он пояснил, в кафе Джамба в, в Кишиневе произошел да. обмен денег. Обмен Предварительный на... предварительно вот с гору именно. Он пресс осуществлялся с помощью... Он, чего? он провел там 10 дней и в течение этих да? 10 дней... По а будущий на территории Турции, как вы договаривались с гражданином? Его, встретили, его должны были встретить в аэропорту в Стамбуле. Да, заказчик. Uh -huh. Что? Смотрим? Смотрим? Ты тянет лук? Откройте, пожалуйста. Yeah. Yeah. Может сюда поставить... Знаете, каждый, там, здесь несколько категорий. Например, наименование. А сюда пускай выложить номинования да. каждый по одной Show me uh, one of, uh, of them. Коробочка. Oh. One, one, one each. Коробки. Oh. One, one pack of each type. И поясни, yes. что это за препараты? Он не совсем. Он пояснил, что он не совсем это знает, потому что он ну, вы бы просили привести. Он в этом не очень это И разбирается, да. Okay. Uh, в этом багаже находится именно упаковки, да? Вот. In задать вопрос. The... In this... Инструкция по применению. Там со второго, and Это close, ah, CIA, it, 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 it со второго чемодана они не могли закрыть и положили mm -hmm. поэтому в этот. Как мы правильно помним, здесь инструкции и. В одном чемодане находились упаковки. инструкции за упаковки, да. Да. А, могут oh. показать, oh. где именно непосредственно сами конвалюты с препаратами. Так сказать, что. Окей. Клау Лизбет. А спроси, он знает точно количество упаковок. Подожди, Нет. Нет, спроси в Фейсбуке, вы какой-то This, mm. yeah. this dialog uh, this, this This, this dialog is only, uh -huh. only fantasy, you know? Okay. Speak, but we don't know what How much okay. what I'm... we pay only four thousand eight hundred fifty dollars? Mm -hmm. This medicine from another. Yes, yes. Because we Can't close. Uh -huh. Потому что они не могли закрыть, поэтому им пришлось uh -huh. переложить сюда. Что здесь находится? Какие препараты? Do you know what medicine is stored in this bag? Do you know? Он, не знает, сколько здесь каких, Спонозол. и не знает, что сколько, потому что mm -hmm. ну, как бы ему это дали, он дал деньги, и на это дело как то закончилось. Вот, вот еще какие-то да? Балкан. Балкан. А -а -а. Он просто... Да. Он, говорит, что он, сам дому, он разбирается в них очень хорошо. А -а -а.

Саммерс, наверное, тебе. Just нет, вот усмехнулся, видимо, кучу стаканов. Может еще нужно. что До утра. Мы на работе вообще. Подвещайте обратно. Да, да. шо что это такое? Так где там тестовер? Тут меня? Дековера вот тут много сейчас есть. Рено Вер, Дековер, Волдер Ага. Что там только? Так, сюда смотрю. Дековера что? Вот это yes Я прозвонил нашему автобус снизу, Тут... Ты чемодан. А? Мы же об этом не говорим. Ну как скажем, что. И открыть, а там, там, в том что... то маленьком одни коробочки. Блин. Открыли большой пипец. Они его еле закрыли. Там все так сложно было.

This is